сегодня с утра хотел попить кофе с салом. Она говорит, ну сколько ж можно твоим салом? Есть тем, а ты с салом. Я говорю, сделай, пожалуйста, нам бутербродики с рыбкой. Попьем кофе с бутербродиками с рыбкой. Да, говорит, давно не пили. Взял в Меркадоне хорошего лосося, посолил. Нашел серый хлебушек. Ребята, пожелайте нам приятного аппетита. Спасибо.